Мы начинаем наш сегодня немножко необычный круглый стол. И сразу хочу представить нашего главного гостя сегодня на мероприятии, руководителя информационного агентства «Тренд» Ильгара Гусейнова, который буквально час назад выступил перед студентами исторического факультета МГУ, а сейчас готов поделиться своим мнением, своей позицией по проблемам, вынесенным в заголовок нашего сегодняшнего круглого стола, нашей встречи. Я бы обозначил тему таким образом: парламентские выборы в Азербайджане, которые пройдут в начале ноября 2010 года, в более широком контексте политической модернизации. Я считаю, что взгляд со стороны, так называемым незамыленным свежим глазом, он не менее важен, чем взгляд изнутри. Хотелось бы сразу констатировать, забить два таких золотых гвоздя в эту тему для ее начала. Два костыля, как это делается на путях, на рельсах. Во-первых, парламентская система, очевидно, развивается в Азербайджане. Я думаю, это еще раз надо подтвердить. И более того, в этом смысле Азербайджан является одной из наиболее стабильных республик, наиболее стабильных стран на постсоветском пространстве. Сенсаций не будет на этих выборах. Может быть, даже белорусские выборы в какой-то степени какую-то небольшую сенсацию предполагают по своему итогу. И то вряд ли. Но Азербайджан в этот ряд, к счастью, наверное, не входит. И никаких скандалов, во всяком случае, на этом этапе мы не видим. Далее, я думаю, нас должен волновать, интересовать вопрос, действительно, что может изменить оппозиция. Этот вопрос очень важен не только для Азербайджана, для него, конечно, в первую очередь, потому что там выборы намечены. Оппозиция нигде ничего конструктивного, на мой взгляд, пока не предложила, потому что она социализм не может предложить населению, цены остановить не может, а отрихтовать демократию в более интересном формате, чем тот, который существует на данный момент, она тоже не может. То есть возникает вопрос, а для чего тогда нужна такая оппозиция? Далее, касаясь политической модернизации, то есть темы нашего круглого стола как таковой, я думаю, смысл политической модернизации заключается все-таки, хотя, может быть, какие-то представители власти в какой-то республике думают, что модернизация – это некое остекленение и парламентской системы, и властной системы, в целом властной конструкции. А я думаю, что модернизация должна заключаться в угадывании рисков. И в целом, заканчивая свое выступление, хотел бы пожелать успехов Азербайджану и уверенного движения на пути к созданию конструкции, которая бы все-таки страховала от рисков различного рода. Все мы называем наши страны постсоветскими. Что мы вкладываем в это понятие постсоветская страна? Это значит политические традиции, это значит ментальность населения. Во многом несут отпечаток советского опыта. От постсоветскости придется избавляться, хотя бы по демографической причине. Сейчас входит в активный политический возраст поколение, не связанное с Советским Союзом. К чему приведет политическая активизация молодежи? Давать прогноз пока сложно. В каких-то странах это приведет к активизации уличной демократии. В каких-то странах, успешных странах, таких как Азербайджан, возможно, это приведет к обновлению самой правящей элиты. Вторая общая тенденция, которая уже прослеживается и роль которой можно прогнозировать на предстоящих выборах и далее вслед за ними, это активизация национализма, точнее национал-патриотизма в практической политике наших стран. И третий момент. Все наши страны, и успешные экономически, и экономически неуспешные, на этом этапе, на новом политическом витке,
столкнуться с необходимостью внутренних государственных реформ или политической модернизации хотя бы по той причине, что нужно будет вырабатывать постсоветскую политическую модель. Вот на три этих момента, которые нам кажутся будут общими для стран всего постсоветского пространства, хотелось бы обратить внимание, поскольку этот выборный цикл открывают две страны, одна экономически неуспешная, Кыргызстан, другая экономически очень успешная, Азербайджан. Очень интересно посмотреть, как в той и другой стране эти три общих тренда проявятся сейчас. Может ли у небольшой страны быть большая стратегия? Или она вечно вынуждена будет прислоняться, отойдя от советского формата, от этой вечно проклятой Москвы, в кавычках, кому-то? Либо эта страна маленькая, тот же Кыргызстан, будет искать, Нет, мы про Азербайджан. и Азербайджан будет искать и находить собственную государственную идею вне зависимости от масштаба страны, собственную государственную идею, и таким образом обретать долгосрочное видение своего развития. Или он будет все равно находиться в невольной зависимости от больших игроков, которые находятся кругом. Действительно, экономическая база, экономическое развитие успешное, оно превалирует в данный момент и в данных условиях над политическими. То есть политические успехи, вот сегодня в Азербайджане мы говорим о том, что вот ЯП сегодня доминирует, да, то есть он идет. И говорим о сложных условиях прошлых выборов. Это показатель того, что электорат оппозиционных партий, он ушел в связи с тем, что общество стабильно развивается. Люди в основном сыты, люди обеспечены работой. Вот эта ситуация, она и привела к тому, что несколько отсекся. И вот эта стабильность пришла в Азербайджан, ушел электорат оппозиционных партий. Наверное, в какой-то степени этот вопрос и возрастной будет сказываться. Мы это видим, поэтому приходит новый менеджмент, новые менеджеры, они многие у нас сегодня молодежь, я бы даже сказал, повально обучается за границей, то есть она англоязычна, она современна, то есть это все привносит свои определенные шаги в развитие общества. Думаю, в Азербайджане это будет серьезным фактором для того, чтобы вот этот экономический потенциал, который наработан, он будет постепенно переходить в этой политической системе, давать свои плюсы. Для маленькой республики управлять страной очень сложно. Особенно той республике, в которой, или тем регионам, где геополитические интересы крупных государств очень большие, они реальные, конкретные. Той власти, которой, а именно Гейдару Алиеву, удалось создать тот механизм, а это было очень сложно, поверьте, который соответствует интересам крупных государств, соответствует интересам стран, которые в этом регионе, и соответствует в первую очередь интересам этой республики, Азербайджан. То, что с одной стороны есть в Азербайджане, вот те ресурсы, о которых вы говорите, это да, большое преимущество Азербайджана. Но поверьте, не меньшие ресурсы есть в Узбекистане. И газ природный, и золото, и все. Но мы не видим такого прорыва, к сожалению. Я хотел бы видеть. И второе, я хотел бы сказать, самый большой ресурс Азербайджана до сегодняшнего дня, вот созданный, скажем, с времен политического кризиса 1993 года, с прихода Гейдара Алиева, это стабильность страны. Стабильность страны, и поверьте мне, что это самый важный фактор. Стабильность отношений с другими государствами, которые существуют сегодня. Те отношения, которые существуют между Азербайджаном и Россией. Да, отношения диверсификации не только в экономике, а в политике тоже. Но все это служит интересам, в первую очередь, Азербайджана. И также не ущемляется интересы соседей. Это самый главный фактор для того, чтобы Азербайджан развивался. Я в одном искренне убежден, что та политика, которая сегодня есть, она выгодна всем. Я очень рад, что каждый человек, независимо от своей национальности, принадлежности, национальной принадлежности, расовой принадлежности, великолепно чувствует сегодня в Азербайджане. В Азербайджане никого не останавливает и не проверяет его документы. В Азербайджане, когда темно, даже ночью можно ходить по городу, и безопасность на том уровне, что
Нельзя бояться за себя, нельзя бояться за свои семьи, за своих детей. Но я глубоко убежден, что в отношении демократических вопросов или в отношении той власти, президентской власти и так далее, здесь много чего объединяет азербайджанскую ментальность, той же российской ментальностью. То есть сколько бы мы ни говорили о демократии, она нужна, но она нужна именно так, как понимает народ, как понимает население этой страны. Я прогнозирую, что в ближайшие 5-7 лет главные риски, которые ожидают и российскую, и азербайджанскую, и казахстанскую систему, это внутренние риски. Внутренние риски самой системы, самой элиты. И второй момент – конкуренция. Но я все-таки стою на своем, что вне конкуренции, публичной ли, аппаратной ли, какой угодно, система не может функционировать. Киргизию, которую несчастно тут запинали со всех точек, это просто, как сказать, доведенная до абсолюта проблемная среда, в которой мы по большому счету живем все. Просто у кого-то больше нефти и газа, это мы, у кого-то есть вода, но пока она не востребована до разрешения пограничных споров и до массы моментов, которые, может быть, настанут лет через 10-15. Поэтому я оптимистичен, но в то же время я бы выступил с серьезным очень предостережением, прежде всего экспертам, не политикам. Если мы не будем вырабатывать реальную, актуальную повестку дня и говорить о ней, откровенно, честно, доброжелательно относясь и в Азербайджане к России, и в России к Азербайджану, мы рискуем оказаться, по большому счету, на обочине истории.